На Грибном канале в Ростове-на-Дону перевернулась трибуна с людьми. Одна женщина погибла. Еще 15 человек, в том числе 10 детей, пострадали, и их отправили в больницу. На стадионе в этот момент проходил турнир по футболу среди детей 12-13 лет. Погибшая сопровождала одну из команд. Всего за матчем следили 30 человек. Порыв сильного ветра перевернул трибуну, она упала на крышу. В момент трагедии в городе был дождь с градом и шквалистый ветер. Несмотря на погоду, соревнования решили не отменять. Этот стадион открыли после ремонта буквально несколько дней назад. Из бюджета Ростова на него было потрачено 24 миллиона рублей. Турнир был анонсирован главой города. А Ростов заливает. Уже несколько дней в Ростове продлевают режим штормового предупреждения. Ливневка не справляются, дороги затоплены. По поводу трагедии на Грибном канале прокуратура и Следственный комитет начали проверку.